Приветствую вас на своем канале Керменбай. И в этом видео мы снова будем разбирать тему про Passat B3. Немецкий автопром. Короче, суть видео или тема данного видео будет: как разобрать заднюю водительскую дверь полностью, как отремонтировать центральный замок, который, по-моему, у нас самоделка. У кого есть Passat, кто разбирается в Passat B3 лучше, конечно же, чем я, мне обязательно подскажут в комментариях, это самоделка или нет. Да, пришлось переехать в более тихое место, так как там было изначально ветрено. Вот новый центральный замок, который я заказал на сайте AliExpress, вот с таким номером. Не знаю, будет видно, не будет видно на камеру этот номер. Заказал его на AliExpress, вроде бы такой, как у меня стоит. И будем решать, короче, проблему. Не работает центральный замок. Так, берем, показываю, почему он не работает. Нажимаем пультик. Все замки щелкают, а этот 0. Я почему-то думаю, что все-таки дело будет в моторчике. Ну, возможно, и в проводке. Ну, когда начнем разбирать, доберемся до самой проблемы. И мы, конечно же, узнаем. И, возможно, подскажем кому-то, кто тоже будет искать данную проблему в своем автомобиле. А возможно, даже и в Passat B3. И берем отвертку. И начинаем. Хотя, что я делаю? Видите, сам даже забываю. Достаем вот такие части, отсоединяю в ту сторону. На улице холодновато. И не особо поддается пластмасса. Ох ты, ничего себе. Да, давно я ее не разбирал. Сейчас откручиваем, вот эти все пластмасски не теряйте. Заставочки. Небольшую роль не играют, только чисто для красоты, чтобы не было видно зазоров. Дальше мы здесь откручиваем болтик. И здесь откручиваем болтик. Мне до Passat B3 была Jetta. Тоже, кстати, 91 года выпуска, как и Passat. Вот такая у меня машинка. Кстати, тоже куплена на Алику. Блин, удобная вещь. Даже мебель я собирал. А стоит всего лишь, по-моему, $7. Может, даже и меньше. Здесь 2 шурупа. И здесь вот раз шуруп и 2 шурупа. Тоже нужно крутить. Не хочет. Попросим настоящую отвертку. Ну, что-то здесь туго идет, туго. Вроде бы все. И вот снизу карту поддеваем. Забыли? Ну, в смысле, я забыл снять вот эту пластмассовую штуку, которая закрывает. Уже кто-то ломал, выломал кусок. Не я, признаюсь, не я. Да ладно. И вынимаем. Вот она отсюда сверху вот выходит. Просто вот отсюда тянем. И вот она выходит. Наша карта. И вот она уже в руках. Можно положить на снежок, пускай полежит, отдохнет. Так, здесь вот эту штуку тоже не потерять. Все ложим сюда, в одно место. Так, где наш мотор? Вот, короче, идет проводка. Провод у нас здесь будет один. Так, тестер я взял. Не мусорим. Мусор будем забирать с собой. Надо мне как-то все зафиксировать, чтобы все было видно вам. Так, у нас здесь 12 вольт. Ставим на 20. Главное, чтобы не превышало. Плюс мы, естественно, не знаем где. Так что покажет нам тестер, правильно мы сделали или нет. И нажимаем на кнопочку. Вольтаж был. И моторчик начал работать.
Итак, что мы выяснили? Токи поступают, а замок не закрывается. То есть он дергается, но сама пимпочка не опускается. Так, моторчик электромагнитный вот здесь у нас прикручен. Сейчас я его откручу. Прикручен он, конечно, серьезными шурупами, вот такими. Один такой, другой такой. Ну, кто-то серьезно тут его прикручивал. Знал бы, взял бы шурупы другие. Но я выехал с дома, взял все самое необходимое. Так как возле дома невозможно что-то снять, потому что слишком много зрителей. Короче, я так понял, что вот наш моторчик. Вот, короче, моторчик, да? И я нашел проблему. Проблема была, наверное, не в моторчике, но я уже все-таки поменяю его. Проблема была в самой тяге. Вот, видно, что она здесь просто съехала. Короче, мы поставим новый моторчик. Сейчас его сравним. Он такой или не такой. Или просто похожий. Делаем распаковочку нового моторчика. И смотрим. Смотрим. Вы смотрите, а? Все то же самое. Абсолютно. Моторчик стоит, по-моему, $3. Но я его покупал где-то год назад. Возможно, сейчас цена выросла, а может даже и уменьшилась. Это Алиэкспресс, там не угадаешь. Все по размерам. Отсюда мы шток вынимаем вот таким образом. Вот, чик. И все дела. Это пойдет наш моторчик на запас. Это мы сюда назад ставим. Что покрутить можно в любую сторону. А как он стоял, кто знает, этот моторчик наш. Не этой стороной, потому что он не прилегает к нашим дыркам. Перевернули мы его. Короче, взял я плоские губы. Хочу вот этот кончик немножко загнуть, чтобы он, вот, уже изгиб появился, чтобы он в дальнейшем не выезжал. Вот сейчас должно быть нормально. И заодно меняем мотор. Короче, причина была, пока я выяснил, что штанга была разогнута, и она не цепляла за крючок, который здесь стоит. Сейчас покажу, где он тут должен стоять. Попробую показать. Видите, куда он заходит? Или вот он. Вот за это ушко цеплялся. Не знаю, будет видать на камеру. Будет видно на камеру или нет. Вот. Максимально что я смогу вам показать. Вот за это ушко он цеплялся и будет цепляться. Так, короче, за которое ушко цеплялся, я вам показал. Вот он даже сниматься не хочет сейчас. И нужно это дело все зафиксировать. Солнце светит, а я с фонариком. Прикольно, да. Ставить будем так, как и стояло. Так, как и стояло. По крайней мере, будем пробовать ставить. Я не левша, а приходится крутить левой рукой. Но будем надеяться, что я ничего не сломаю. О, прокрутили мы тут надежно, конечно. Это факт. Итак, смотрим. Опа. Видели, да? Еще раз нажимаю. Все, вниз опускается. Ну, вверх поднимается. Работает отлично. Все. Фиксируем. Закрепляем. И также покажу, как я назад все буду ставить. Кстати, установка тоже этих вот всех карт очень важна. В снегу помоется, ничего страшного. Что мы дальше делаем? Нам же нужно
аккуратно это все дело закрепить, чтобы было по-человечески и красиво. Итак, откусываем наш тюнинг. Ага, я же не посмотрел. Сейчас еще раз сделаю проверочку быстренько. Оно одновременно со всеми закрывается или нет? Или нужно менять местами? Опустилось. Ну, все поднимается. Вот это поднимается. Вместе с этими поднимается. Значит, все отлично. Если, например, вот это будет подниматься, вернее, опускаться, а та подниматься, просто нужно вот эти провода поменять местами. И все будет у вас отлично. Кстати, тоже очень важный момент. Вот мы откусили. Сейчас сразу же подготовим вот эту два провода, а потом ту. Потому что если я начну два одновременно, могу попутать опять провода, забыть. И будет все тогда все плохо. Можно было бы, конечно, с дома взять паяльник и запаять это все дело. Было бы вообще шикарно. Так, дальше вот термоизоляцию. Заказано на Алиэкспресс. На глаз берем размер. Короче, чтобы было все изолировано и аккуратно. Так, здесь мы поставим тогда покороче. Хватит нам и короткого. Вот смотрим, как правильно закручивать провода. Тоже очень важный момент. Крест-накрест сложим и отступаем где-то 3 миллиметра от края. Одну сторону закручиваем. Вот так вот. И будет ровненький шов у нас. По крайней мере, должен получиться такой шов. Ровненький. Вот так вот. Чтобы все было красиво. И все. И все дела. Так, где наша джига? Джига в кармане. В карман положил, чтобы не замерзло. Ветер. Немножко есть ветер. Все. Плюс термоизоляция будет держать. Сами провода между собой не дадут убежать. Так, первый провод мы сделали. Делаем подготовку следующего провода. Здесь у нас немножко провод загорел или плохо надрез сделал. Надрезы делать желательно чем-нибудь тупым, а не острым. У меня тупой нож, специально как пальцы не порезать. Так, чуть не забыл термоизоляцию. Потому что начнете резать самым острым ножом в мире. У вас, во-первых, будут все пальцы порезаны и провода. Опять же делаем крест-накрест. Да. Так что смотрите. А после просмотра видео, если кто, конечно, досмотрит до конца, обязательно напишите в комментарии, как вы сделаете скрутки. Таким же методом или нет. Мой метод как бы проверен, надежный. По крайней мере, красиво и надежно. Более надежно, чем я делал когда-то. Я тоже видел это в интернете. И также делюсь опытом хороших электриков, которые тоже вот, видите, сам я не догадался. Тоже раньше делал такими скрутками страшными. Ветер не дает прогреть изоляцию. Короче, вот такая у нас скруточка получилась. Сейчас она немножко остынет и станет более жестким, и уже никуда нашу проводку не пустит. Итак, еще раз проверим. Так. Вот здесь, кстати, чтобы проверить настоящее, нужно замок закрыть. Это то есть у нас на данный момент дверка будет закрыта. И мы конкретно увидим, как оно будет работать. Я думаю, на видео будет видно одновременно. Вот это будет защелка подниматься. И та, вот с той дверки. Главное, чтобы она не уперлась. Они сейчас подняты.
Сейчас мы закрыли машину. Все, вот видите, он упал вниз. Открылся. Все отлично. Прячем провод на место. Наша миссия завершена. Вот у нас все, лег. Здесь будет стекло ходить. На ту сторону не забрасывайте. Итак, берем нашу карту. Сначала запчасти. Сюда закладываем нашу пимпочку. Можно, в принципе, вот так вот сделать, одеть. Вот здесь прислонить. И потом, наверное, одеть саму карту. Неудобненько, но возможно все делать. Ну что ты не заходишь? Не стесняйся, заходи небольшими ударами. Оно все заходит. Дальше нашу пимпочку нужно одеть, чтобы она уже не убежала. Закручиваем. Вот и здесь нашли даже меня. Вот очень важный момент. Вот здесь, видите? Такие держалки есть. Опа! Засела. Почти. И вот здесь держалка. Опа! Села. Берем нашу вжик-машинку, как я называю. И все. Также снизу. Все должно попадать в старые дырки. Верхний. Ну и самый плохой. Отлично. Достаточно. Оботрем нашу тачку. Это все и красота. Так, дальше не забываем ставить. Так, ручку нам нужно. Ручка у нас зашла. Так, как удобней? Наверное, так. Или нет? Не, лучше так. Блин, а как оно должно по заводу быть-то? Может, кто еще не разбирал, знает, как у кого, в какую сторону ручка. Чтобы водитель, чтобы задний пассажир потом ее ногой или рукой не толкнул. Что же, подсказывайте в комментариях, куда оно. Блин, у меня на той дверке не сюда. Сделаю я как на той дверке. Противоположной. Вот так у меня стоит. Я как бы на эту дверку не жаловался, на эту не жаловался. Но я не обратил внимания, как он у меня стоял изначально. Можно было бы по видео посмотреть. Ну да ладно. Так, дальше ставим нашу ручку. Дальше ставим нашу защелку. И все дела. Нужно открыть нашу дверку. Так, что дальше? Закрываем нашу дверку и смотрим. Она закрылась. Вот пимпочка опущена. Нажимаем. Открываем дверь. Все отлично. Ну вот, в принципе, и все. На этом видео буду я заканчивать. Дверку мы сделали, центральный замок отреставрировали, поменяли моторчик. Все, Passat у нас опять почти в рабочем состоянии, но нюансы постоянно вылазят. Ну, естественно, я буду стараться, по крайней мере, на видео снимать, что я с данным Passat буду делать в дальнейшем. А в дальнейшем будет у нас следующее видео, у нас будет эксперимент. А эксперимент у нас будет с тормозной системой. Если кому было интересно, подписывайтесь на канал, не пропускайте дальнейшие видеоролики, ставьте колокольчик. И всем всего хорошего и пока-пока.